Здорово, танкисты! Сегодня у нас на обзоре самый популярный подпивасный танчик, а именно Т-72АБ Турмс-Т. Но все его называют просто Турмс. Как по мне, танчик вполне адекватный. Он просто своеобразный, у него свои плюсы и минусы, которые мы сейчас рассмотрим. Давайте, пожалуй, начнем сразу с бронирования. Что у нас есть по броне? Брони много. Она прям везде, просто везде. И как мы можем заметить, их несколько видов. У нас имеется и динамическая защита, контакт первый, у нас имеется и летая гомогенная броня, и в некоторых местах катаная гомогенная броня, но это все чушь. Никто не будет вам стрелять в щеки, либо в ЛД, либо еще куда-нибудь, где он не пробьет. Каждый второй игрок знает, что нужно бить в ЛД. Люк мехвода, казенную часть орудия, борт, в корму башни, и это почти всегда ваншот. Да. И даже не сработает лайфхак, который мы применяли на Абрамсах, Леопардах и Челленджерах, когда ты убираешь лишние боеприпасы с днища танка, и остается только остальные боеприпасы остаются только в кормовой части башни. Здесь такое не получится. У нас здесь барабан, и в нем постоянно будут какие-то боеприпасы. То есть по КД сюда будет залетать лом и отправлять вас в ангар. Да, здесь все печально. Единственное, что могу посоветовать, это кусты. Прикрыть кустами НЛД и казенную часть орудия с люком мехвода. Это иногда вас спасет. Таким способом противник может промазать, дать ниже, либо выше и попасть в стык и не нанести никакого урона. А вы в этот момент отстреляетесь и уничтожите противника. Перейдем дальше к модификации. У нас есть зенитный пулемет 12,7 мм, с которым мы, кстати, можем эффективно его использовать против вертолетов, авиации и легкобронированной техники. Это плюсик. У нас отличное орудие, 125 миллиметровая пушечка 2.4.6, у которого имеется топовый боеприпас 3БМ-42. Он очень хорош на своем БРе, на 10.0 мы играем, и этот боеприпас очень хорош. У него начальная скорость 1700 метров в секунду. Вам не нужен даже лазерный дальномер, просто стреляйте по перекрестию и будете попадать. Следующее. Скорость поворота башни у нас слабая, да, 18,8 градусов, это на экспертах. На асах будет 19-20 где-то. Это плохо по сравнению с другими противниками. УВН минус 6 и 13, это тоже плохо. У других противников все будет намного лучше. И также с перезарядкой. Тут тоже все плохо. 7,1 секунда автомат заряжания. Да. У других будет намного быстрее. Вы не перестреляете почти никого, так что даже не пробуйте. По скорости у нас мы плохо передвигаемся, мы плохо поворачиваем танком. Мобильность у него слабая. По прямой он едет где-то 50-55. Если местность будет уже с препятствиями, но вы подзастряли. На прострел вы не успеете. Задний ход у нас, сейчас мы посмотрим. Аж 4 км в час. Это, грубо говоря, ничто. То есть отстреляться и отъехать не получится. Что же делать? Стоит ли его покупать или нет? Это, конечно же, решать вам. Если вам нужно что-нибудь купить для прокачки советской ветки, то я советую его брать. Он с этим справляется отлично. Просто на нем нужно играть позиционно. От второй линии, из-за камня, от прострелов, из-за бугорка, из-за поворота. Как угодно, но не рашить. Этот танк не для этого. Хотя можно и рашить иногда. Но это должно вам повести с противником. А теперь давайте посмотрим, как я отыграл на этой машине на прошлом стриме, просто сидя, катая на нем и общаясь со своими подписчиками. Приятного просмотра и погнали. Так, ну первый бой я хочу вам показать, это Северекс 13, превосходство, зима, погода. Здесь я буду играть активно, пытаться прожимать до респауна противника. Периодически я буду комментировать свою игру. А так, все слышно на самом стриме. Едет что-то, едет.
Ой, это хорошо, на самом деле. У него угол плохой. Он не видит меня. Он видит только стену. И вот здесь что-то едет. Ну да, я правильно говорил. Я опоздаю. Я приеду не вовремя. А этот леопард где-то во дворе стоит. Да, там леопард за домом стоит. Стоял, вернее. Он начал двигаться. Есть, его забрали. Как-то здесь я словлю его. Да. Я максимально стараюсь сжать каждое видео, чтобы вам было интереснее и чтобы суть не потерять. Ой-ой-ой-ой. Скучные моменты я буду вырезать, Я промазал. Я просто промазал. если долго буду искать противника или ожидать его. Есть. Дальше двигаемся к респауну. Вижу Я 90-ка. танканул. Он Забираю, нет. танкую. Нормально. Но я теперь в подсвете. По мне попали, значит я в подсвете. Слышу слева Так, противника. Ну, вот еще. Меня разведали. А, все, его кританули. Я забираю его. Забираю пуму, двигаюсь дальше. Хе-хе-хе-хе. Даем дымов. Но дым здесь не сработает. Хотя у них есть эти тепловизоры. Дымы им мои. Дымы ни почем. Здесь дым Это не что сработал. такое? А вообще ТДАчка это действенный способ. Применяйте его почаще. Многие танкисты теряются. Думают, что это обычные дымы. Вот здесь он. Ого! Вот это было плохо. Забираю и танкую. Вот вам и Турмс. Едет что-то, едет. Уже 8 фрагов. Активная игра, не стоялова. Плохо. Но это мне повезло с противником. Даем дымы. Даем ТДАшку. Даем дымы. Ай-яй-яй-яй-яй. Где ты? Дымы еще не рассеялись. Не в того выстрелил, не в того. Надо отвернуть башню. А, он и так мне выбил уже ствол. Его забрали? Его забрали. Я забрал не того, потому что пожадничал, Его захотел забрали. больше фрагов. Это была ошибка моя. Так бы меня гепард переиграл, но союзник помог. Так, я стрелять могу? Могу. Да, могу. Здесь меня чуть перекрутило, я об этом еще не знаю. Когда мне выбили гусеницу, меня развернуло. А, я кормой стою. Йоу. Ха. Нормально. Я думаю, что почему я еду не в ту сторону? Я кормой стою. Так, тут что-то подъехало. Да, Турмс воевал не в ту сторону. Плохо выстрелил, а он хорошо выстрелил через дымы. А что меня так критануло? Это леопард. Осечка. Осечка. И забрали. ловим ваншот. 9 фрагов. Ну, я думаю, нормально. Можно было бы намного аккуратнее играть, но хотелось ехать, прожимать их. Люди сидят.
Так, здесь у нас превосходство Ближний Восток. Погода не написана, но нормальная. Периодически я общаюсь с чатом на трансляции, Ага, поэтому конечно, не увидел. Вон картон едет. Куда ты Тек- полетел? Я не текст понимаю, будет куда он непонятный для зрителя. Здесь я обсуждаю полетел? От третьего вертолетчика. лица. Бац, и все. Вертолетчик не смог забрать здесь картонки. И я удивляюсь, как это у него не получилось. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Это хорошо, что тут плита есть. Я просто за плитой спрятался. А вот теперь вот так вот выезжаем. И главное, чтоб не словить этот, вот туда заехал, не словить ваншот. Ну, здесь в дымке все, я его не увижу. Как будто Двигаемся колесник дальше. какой-то. По звуку как колесник. На этом видео мы тоже играем активно. По звуку, да, не как стационарно. колесник. Слышу Ну, колесника. если это... Не, У у меня них британцы за нас. Ройкета у них нет. Мне так казалось, что это колесник. По звуку. А не, это не колесник, это Брэдли. А что за бред? Что произошло с установками? Это, кстати, не первая игра, когда я стреляю в установку Брэдли и просто снаряд не попадает никуда, он проходит насквозь. Да, Они бывало раньше уже такое. взрывались. Мне повезло, попался танкист слепой, он не слышал, не видел меня, то, что я в Вон него кто-то выстрелил. стоит, у меня углов нету. У меня нету углов. Вечные поиски углов. Это игра на Турмсе. Выбиваем Абрамса. Ну Абрамс да, удирает. конечно, я понял. Ставлю его на двигатель, чтобы он не смог больше бегать. Кидаю артиллерию. Подъезжает. Подъезжает его напарник. Отлетает. Ничего себе, Абрамса шотнул. Повезло, повезло, повезло. Надеюсь выбить БК. Нет. А БК можно взорвать? Можно. Вот он так хорошо стоит, кстати. Вот прямо сейчас. Выбил БК. И хочу поджечь Это поджечь что ему такое? двигатель. Что это за чудовище такое? Но не получается. Ай-я моя. Все, я понял. Зенитчик долго думал. Так, ну, я не уверен, но он может потушить. Кто-то справа Сколько ездит. у него баллонов? Так, ну он горит. Это было зря. Он хотел, наверное, помочь товарищу, потушить его. Этот Возможно. выезжает. Ой. Да. Вот я не понимаю. А, все. Ну, Он догорел. зачем? Я бы вышел. Ну, я просто бы покинул технику. Ты не можешь потушиться, у него баллонов нет. Зачем стоять и ждать, пока ты догоришь? Так, ну эти прям на меня смотрят. Ого. Ну и все, да. Там особо скучно Молодец. все было, неинтересно, поэтому я его обрезал. Те 3 танкиста слились Ни о чём, из-за на самом камней. деле. Те же Абрамс, те же шведы. Следующая европейская провинция превосходства. Погода не указана, но она Про отличная. остальных я вообще молчу. Здесь я буду играть стационарно из-за бугорка. Всю игру простою, общаясь со своим подписчиком. И просто буду делать фраги. Не двигаясь. Абсолютно ничего не применяя. Никакую из тактик. Никаких прострелов, таймингов и остального. Просто займу позицию. Сейчас вы все это увидите. О, кстати, здесь можно постоять за этим бугорком. Это нормальное такое место для настрела. Ой-ой-ой-ой. Ой, и вон проехал кто-то. Жесть. Леопард. Так, кто-то еще есть. Вот.
А все. Не, у него быстрее КДшка, но его нафиг. Да, прячусь, не выкатываюсь, Неужели? забираю его. Я забираю Леопарда второго. Нормально. Победил имбу. Здесь я буду чаще обрезать, потому что Ого. игра была долгая и не особо веселая. Приходилось долго ждать противника. Забираем 90-ка на скорости. Так, а где он? Маркер. Вот, сюда арту кидаем. Ему нужно двигаться, иначе арта может его забрать. И все, просто чекаем. Он либо отсюда должен выехать, либо отсюда. Ну, или отлететь. Или. Верно. Или. Не знает, как работает этот YouTube. Промахнулся. Попал, но почти без урона. Ого! Хочу 90-ка забрать, но не выходит. Он быстро Я слишком опять пролетел. шотнул этого Леопарда второго. Да, забираем 2-4. Так, не, нужно откатываться, но его нафиг. А, у него Тоу 2Б. Офигеть, мне как повезло. Здесь я ухожу на долгий ремонт, поэтому я перемотаю. Мы перемотали. Смотрим, как оно будет. Опа. Находим китайца. Забираем. Ну так. Опа. Здесь тоже находим ЦВшку. О, рикошет. Да. Опа, вот тут он. Отличный тепловизор. Есть. С помощью него спрятаться да? противнику Меня объехали. Да, меня почти объехали. нереально. Вот 8 фрагов. Стоялова. Просто стоял и настреливал. Ничего не делал. Двигаемся дальше. Следующая карта превосходство. Хюртинский лес. Погода не указана, но тут все тоже отлично. Третья подряд карта с хорошим visibility. Но лом, кстати, у него хороший. Для БР 10.0. Скорость. Начальная скорость боеприпаса 1.7. Да, скорость хорошая, урон хороший. В комментариях напишите, как у вас, если вы играете уже на Надо его Турмсе. пропустить. Я просто не помню, какой он был до. Я давно уже не играл на Турмсе, но сейчас прям поиграл, и мне нормально играется. Урон есть. Это было плохо. Да, здесь я криво выстрелил. Выбираю другую цель, та подождет. Забираем 24-го. Так, он что-то не хочет тушиться. Вернее, Может, у него 123-го, нету но это то же самое, что 24-й. Он отстрелялся. Плохо он меня задамажил, я тоже его. Ну, это мне не Рикошет. помогло. Не, он потушился. Крути, не крути башней, это не помогает. Ну а пустой НЛД помогает, да. Но у тебя есть мехвод. Да. У него не было БК на днище, поэтому невозможно его забрать Ого. так. Только через мехвода. Вот это было неожиданно. Так, он не понимает, откуда он. Слева, заметьте, танчик. Он просто Да. будет стоять и смотреть. Он продолжает смотреть, Я так стоять. понимаю, шотнуть сложно. Но возможно. А чё ты стоишь и смотришь на меня? Кис не мог найти. Я не понял прикола. Так, ну много на самом деле проехало танкистов. Они едут и едут. Пошла тяжелая техника. Так вот. Тигр Е.
Я думаю, стоит немножко подремонтироваться. 17 секунд и ремонт пулемета. Класс. Да. 17 Спасибо, секунд, но пулемет не и тримплекса. Я отказался от этого предложения в ремонте. Продолжил играть без них. Какой-то шум. Здесь Да, я это решаю очень ехать печальненько. вперед. Никто уже не едет. Никто никуда не едет. Команда у них заканчивается, никто уже не проезжает. Респаун почти зажали. Слышу выстрел, и неоднократно я слышал его оттуда. Ищу. Через этот тепловизор хорошего качества без проблем нахожу даже визеля. Даже маленькую имбу. Слышно было, что кто-то стреляет с зеленки. Ну а далее мы прижали их и победили. Разбили, так сказать, ихнюю армию. Игра закончилась нашей победой. В этой игре я хотел вам показать, как я играл частично и активно, и пассивно. Активность заключается в том, что я двигался по флангу, занял позицию, которая помогла мне прижать респаун и сделать фраги. А в дальнейшем, когда мне стало скучно, я начал двигаться вперед, и мы победили в итоге. Спасибо всем, кто посмотрел это видео, кто поддержал меня, подписался, лайкнул, комментарий поставил. Спасибо вам всем. И надеюсь, вам понравилось это видео. Вам понравился мой обзор, и вы теперь более понимаете эту машину, и теперь знаете уже на все 100%, нужна ли она вам. А на этом я буду прощаться с вами, и до скорой встречи. Пока-пока.